Ну, я, я не знаю. Я, ну, откуда я знаю? Спросите у суда. Если бы я знал, то ко мне бы уже, ко мне бы уже были вопросы, почему я знаю, какое принято решение. Нет, ну мы подали ходатайство об отмене меры пресечения, поскольку мы считаем решение незаконным. И уже второй раз обращаемся, вчера первый раз, сегодня второй раз обращаемся к тому, чтобы суд все же Обратил внимание на те недостатки, которые есть в его решении, и отменил это решение, отменил меру пресечения. Поэтому отменит он его или нет, ну, мы привели сегодня дополнительную аргументацию, в том числе и документальную, и объяснение свидетелей, и даже справку с с городского исполнительного комитета о том, что заторы как раз, знаете же, наверное, на столичном шоссе там ремонт идет, и здесь на Лесе Украинке идет ремонт, что невозможно было, ну, трафик достаточно напряженный, что ну, нормальный человек нормально едет на машине, он же не на вертолете летает, как некоторые, поэтому и в связи с этим она и задержалась. А, ну, во-первых, сам Турчинов сказал, что уже 6 часов, и он как нормальный человек хочет отдохнуть. А, действительно, допрос длился, наверное, часа три минимум. А, дело в том, что мы только начали ну, практически задавать вопросы Турчинову, потому что 2,5 часа это был монолог Александра Валентиновича, и он, начиная с истоков вхождения Росукэнерго на украинский рынок, рассказал, как создавалась эта схема. вот, к чему это в результате привело и почему государство и правительство было вынуждено вытеснять РосУкрЭнерго с рынка, поскольку эта коррупционная схема приводила к тому, что бюджетные деньги выкачивались, вот, а за газ государство в лице нефтегаза платило, а в Газпром эти деньги не попадали. Поэтому в результате это привело к кризисной ситуации, в том числе и в переговорах один из вопросов, Заключения контрактов и поставки газа было погашение долга Росукроэнерго. Поэтому он очень тщательно остановился. Прокуроры несколько раз пытались его остановить и говорить, что это не касается материалов дела. Но мы сделали заявление: что это наша позиция, что далее мы будем исследовать вопросы, заявлять, ну и формировать позицию защиты, в том числе и на его показаниях. Суд дал возможность ему выступить, вот. А поскольку вопросов очень много к Турчинову и уже рабочий день заканчивался, мы хотели все же рассмотреть ходатайство об изменении мер... об отмене меры просечения. Мы, соответственно, и попросили перенести его э, допрос на следующий, ну, на другой, на другое судебное заседание. Ну, откуда я знаю, это спросите у судьи, но надеюсь, что его не будет в пятницу, потому что в пятницу будет рассматриваться апелляция. Если сегодня не освободят Юлию Владимировну, тогда в пятницу, ну, может быть, если на завтра назначат, может, завтра освободят, тогда апелляции не будет, тогда мы от нее откажемся. Ну, а Пожалуйста. Допроса они Да, выводили. знаете, я хочу сказать, что Анищук очень такой был, ну, плодотворный допрос, Практически ну, со стороны прокуратуры были общего характера вопросы. он однозначно сказал, что по его мнению он был министром юстиции на то время Юлия Владимировна имела право подписать письмо, распоряд... распорядительного характера на министра топлива и энергетики продано и поскольку не установлено, подзаконными законными актами формат этого письма, то э, премьер-министр была э, могла его подписать в той форме, в которой она считала необходимым. Поскольку полномочия есть, она его подписала э, в виде директив.